Всем привет! Очень долгое время катался на машине и думал, что же у меня стучит внутри торпеды. Но перелазил, переискал все, ну где что стучит, ну непонятно. Едешь на скорости, что-то по гравийке, что-то стучит. А потом только понял, что стучит не внутри торпеды, а стучит возле лобового стекла. В моем случае это капот. Вот. Вот поэтому любой стук, который близко возле лобового стекла, он будет таким, что будет казаться, как будто это стучит внутри торпеды.